Добрый вечер. Имеем вот такую кофемашину. DeLonghi Magnifica Pronto Cappuccino. Со временем стало очень сильно скрипеть, прям с такими вот ударами, как будто там металлопластик. Ну, в общем, думал, что все, конец. Что мы делаем? К сожалению, я прям все досконально не покажу, но вы поймете. Значит, снимаем эту панель. Снимаем эту панель. Что мы видим? Ничего мы не видим. Шестерни. Да. Значит, мы эти панели не снимаем. Делаем все очень просто. Открываем вот это дело. Открываем, извините. Выключаем ее. Сейчас она уже не скрипит, поэтому не бьет. Сейчас она работает относительно тихо, грубо говоря. Так, все, выключили ее, открыли. Это вынули, положили сюда. Вынимаем этот блок. Две звездочки, вот они. Их нужно отвинтить. Завинчены очень сильно. Я использовал даже вот такую отвертку, она ее взяла. Отвинчиваем вот эти две звезды. Там будет червячный ход. Смазываем силиконовым смазкой. Все, завинчиваем обратно. Она легко, там никуда попадать не нужно. Там два гнезда, грубо говоря. Обратно ставим, включаем. Скрип прекращается. Может быть, кому-то это будет полезно. Все, до свидания.